Wednesday, и Андрей подвозит даже не Без на машине. машины. Провожает. Провожает. Да. Да, он провожает, потому что сегодня скользко. И сегодня тоже первый день начинается наш второй семестр. И у нас сегодня 3 предмета, да? Вторая половина второго семестра. Да, сегодня 3 предмета. Второй или вторая? Вторая половина второго семестра. Second half of second semester. То есть первая половина ты уже отучилась. Ну, да. Второй. Папа взял мою машину, так что я пошел просто положил. У него свободное время. Подожди. Не нарушай погоду, да. Все замерзло, и засыпало снегом, а раньше все растаяло и было мокро, а сейчас лед. Давай потом. Тепер каникули закончились. Пора возвращаться в университет. Большую часть каникул я провела дома, потому что здесь очень холодно, и да не всегда получается выходить на улицу. Погода сильно отличается от Филиппин, где обычно или всегда тепло, и можно выходить в любое время. Я рада, что мой парень идет со мной, он может держать меня за руку, если вдруг я поскользнусь. Но это мой личный антипадение помощник или помощник. Ну, шутка. А теперь я опаздываю, и да, это снова нехорошо. И наш класс находится на 4-м этаже. И когда я пришла, и через несколько минут мы решили пойти домой. И потому что учитель так и не пришел. А сейчас я иду домой, и мобильный интернет здесь снова плохо работает. В этом числе по важной причине. А это их католическая церковь здесь. И пока я шла, я заметила кое-что хорошее, они посыпают дорогу песком, чтобы люди не поскользнулись из-за снега. Респект им за заботу о безопасности прохожих. И когда я пришла домой, мой парень уже принес наш обед. Вкусную шаурму, которую он купил недалеко от нашего института. Она довольно длинная и очень вкусная. А сейчас мы едем обратно в университет, и мой парень меня подвозит. И я увидела эти салфетки и вспомнила, что моя подруга давала их мне. Сначала я подумала, что это шоколад или конфета, потому что она часто меня сладости дарит. И даже я сказала, нет, спасибо, я наелась, бла-бла-бла. И потом, когда я увидела, что она ими пользуется как салфеткой, я просто рассмеялась, потому что я сначала не заметила. Она тоже плохо объясняет по-русски, поэтому мы друг друга почти не поняли, как и я сама. Шутка. И я помню, когда я была на Филиппинах, моя подруга или одноклассница всегда хотела поделиться со мной своими сладостями. И каждый раз, когда она предлагала, я говорила, нет, я сыта, или я наелась, спасибо, бла-бла-бла. Но на самом деле я просто стеснялась. В глубине души я хотела взять все у нее, ну шутка. Но она сказала, Чула, ты даже никогда не берешь то, что я тебе даю. Ну, потому что на Филиппинах очень распространено и вежливо делиться едой с другими или друзьями. Если ты ешь и не предложишь друзьям кусочек, это иногда может показаться грубым. Также, если ты приходишь в чей-то дом, когда там они едят, они могут сказать, Пангаон, что значит ешь с нами. Это способ выключить гостей и показать гостеприимство. Делить еду – важная часть филиппинской культуры и дружбы, как дома, так и в школе или университете. Ну вот так, давай я уже устала говорить по-русски, и вместо того я хочу говорить по-тагалски, который мой родной язык, но это не мой родной язык. Просто второй языk. So ngayon ay dadaan kami sa isang entrance kasi dito mas malapit yung building namin, yung pangalawang subject namin. Kasi bawal tayo malate kasi una pa lang ng klase sa second semester. Char. At finally naalis na din sa schedule namin yung matematika, fisika, informatika, or kaya yung mga engineering, blah blah blah. Pero lumutang na naman yung himya or chemistry na subject namin.
Ay, char. Pero carry lang naman kasi mauunawain naman yung mga teacher dito, lalo na pagdating sa mga foreigner, at saka sobrang mabait nila. Pati yung mga estudyante din dito, mukha lang silang mga seryoso, pero mababait naman sila, lalo na yung mga kaklase kong Russian. Sobrang matulungin talaga sa amin. At ngayon nandito na nga kami sa chemistry na subject namin. At ngayon ay lecture yung schedule namin, kaya hindi lang yung section namin yung nandito. At ngayon habang may free time pa, hahanapin ko muna yung teacher ko para pirmahan yung clearance ko. Kasi nilagnat ako last year kaya hindi ako nakapagpirma. At ngayon ay pupunta na ako sa last subject namin kung saan design. At mabuti na lang kasi nagpakita na yung design, charot. Nagparamdam na sa wakas yung kurso namin, char. At ito pala yung section namin or grupa dito, yung tawag nila. At saka hindi kami dito madami, kaunti lang kami kasi yung iba nag-work at yung iba naman ay may mga personal reason. Hindi kagaya ng iba dyan, kahit personal mo na buhay ay pinapakialaman. Kahit walang alam naman sa istorya mo pero ang galing-galing gumawa. Pero okay lang, focus na lang tayo sa pag-aaral para hindi tayo mga-istorbo din ng iba. Kasi mahirap kalabanin yung mga papansin at walang pagkakontentuhan sa kanilang buhay. At ayun lang naman at out na namin kasi 4 PM na. See you sa susunod na video, paka!